Воу, всем привет, мои дорогие! Бархат насаживай. Смотрите, у меня в руках Les Paul Custom 76-го года выпуска. Весь измусоленный и облапанный. И как же он звучит? Ну-ка! Да! Это просто нектар какой-то. Вы только послушайте. У меня нет слов, нет слов. В горле пересохло от такого звука. На самом деле, что я хочу сказать. Уже завтра, 5 числа, будет концерт меня, Глеба Олейника, в клубе Гластонберри в Москве. Так что приходите, не проебите, дорогие мои друзья. Сольемся в экстазе. Целую вас. Пока. Где кнопка стоп, блядь?